Всем привет, друзья! Нахожусь на Бешеновачко озеро. Это озеро находится в заповеднике Фрушка-Гора, недалеко от Нови-Сада. От Нови-Сада до этого озера ехать всего 40-50 минут. Это бывший карьер. И карьер вот набрал воду, и получилось вот такое красивое озеро. Красивый бирюзовый цвет. И здесь вот видно как раз, вблизи не буду снимать, люди там загорают, отдыхают, жарят шашлыки. Вот кто-то вот лодку сдул только что здесь по этому озеру, плавал. А так вот такая вокруг округа, камни. И такие вот виды.